Снимаю я уже вас. Как ты нашу Ди кормишь? Угу. Только пусть это будет очень зима. А когда ты пойдешь опять готовить, я вон туда вот положу, это будет само все сниматься. А я буду просто Ди кормить. И наблюдать, чтобы не выключился. Зверинец у тебя свой? Ага. Честненько, бедная, искусственная моя. Эмили, это у нас еда. Эмили? Арбузик Ди. Хочет, наверное. Ди. Это Ди, да, Лиз, не давай собаку. Это ее, да. На тебе арбуз. Вон, Челси принесла тебе мяч. Ага. Могу еще Эмили тухлую морковь отдать. Она не тухлая, просто как бы в земле валялась. И никто не съел. И никто ее не заметил. Эмма. Выбор еды. Есть такой. Ди. Сердечко. На лбу сердечко у нас. Ди. А мы просто такой. Ди. Сердечко. Сердечко у нас на лбу. Или вот твой выбор еды. Ты рис как в деревне, да? Ну, она хотела, чтобы ты ее угостила. Ди. Она потянулась к тебе, а ты как раз ушла. Потом вырастет, будешь на ней ездить? Только нам тогда надо будет побольше всего сделать. Конечно, но мы же не здесь будем ездить на ней.